Мы сегодня хотим от нашего дома пройти не в центр города, а в другую сторону немножко. Мы совсем недавно выяснили, что, оказывается, у нас здесь недалеко проходит железная дорога. Но поезд по ней проходит примерно 1 или 2 раза в день. То есть это не то чтобы шумно, но все же проходит. И мы хотим дойти и посмотреть, что из себя представляет там железная дорога. И вообще пройдем ли мы к ней сейчас. А вот это справа, это сливовый сад. Летом здесь шикарные сливы. Они не очень крупные, но очень-очень сладкие. И нет ни забора, ничего. Кажется, как будто бы заброшенные, да, какие-то. Но нет, это чей-то сад. Здесь косят, ухаживают и собирают урожай. Но выглядит это вот так, как будто бы заброшено. То есть заборов никаких нет. И, кстати говоря, у сербов это очень часто бывает. Они живут в доме, и где-то недалеко у них есть участок, который не огораживается абсолютно ничем. Они просто ухаживают и собирают урожай. Все, пошли дальше. Вот наш дом. Вот туда в центр вниз. Это еще рядом новый дом, который построили недавно. Это вот частные дома. И вот там полоса такая из частных домов. И мы туда ни разу не ходили. Сейчас пойдем посмотрим, что там. Вот на одном доме мы увидели вот такие огромные антенны, вышки. Для чего их установили, не знаю. А вот на том доме стоит солнечная батарея. Пойдем дальше посмотрим. А вот она уже, железная дорога. Ты видишь, вот она. Нет никакого ограждения. Ну, здесь и поезда-то ходят. 1, по-моему, раз в день. Я вот, ну не знаю, 1-2 раза я слышала. Вот она уже прям рядышком. Видишь, насыпь из щебня. Пойдем посмотрим. А почему вот эта часть такая вот очищенная? Что здесь? Просто как будто бы ограждает частный сектор от железной дороги, поэтому такую сделали большую широкую полосу очищенную. Ты как думаешь? Видишь, здесь нет ничего. Я думаю, да, чтобы отделить, чтобы не так близко было к домам железная дорога. Мне кажется, это именно для этого. Вон наш дом такой бело-серый. Внизу, ну сейчас плохо видно. Туман такой. Вниз туда идет центр города. Вот. Вот здесь такая полоса почему-то очищенная. Здесь нет ничего. И вот уже железная дорога. Мы знали, что она где-то рядом, но не ожидали, что так близко. Вот там я вижу, что проезжают машины, там дальше переезд через железку. Сейчас посмотрим дальше. Пойдем дальше расследовать место. Исследовать, вернее. Интересные камни такие. Вот в России же не такие, да, Никит? Какие-то белые все. Они на мрамор похожи. Ну, конечно, это не мрамор, но посмотри. Я не знаю, как это называется. Вот такая улочка здесь частного сектора. Вот казалось бы, вообще, наверное, в 200 метрах, наверное, может быть, в 300 метрах. Мы здесь не были еще ни разу. Ну, потому что мы всегда в сторону центра ходили. Здесь делать было нечего. Так, погода сейчас не очень. Решили прогуляться просто сюда, посмотреть, что здесь. Вот бедные туйки в этом году в Сербии очень много. Не пережили лето туй.
потому что было лето очень-очень засушливое. И даже взрослые деревья вот погибли, все выгорели. Это очень во многих местах. Дождей было мало и не перенесли жару. Так, машина сзади отбегаем. Наверное, сейчас очень плохо видно. Но вот мы наш дом смогли только отсюда рассмотреть его крышу. Нас все интересовал вопрос, какая крыша у нашего дома. Плоская или вот такая вот, и из какого материала. Вот наконец-то мы разглядели, что она из металла, не рубероид. Вот, и то, что она посередине такая возвышена, а дальше по краям идет покатая. И, к сожалению, не видно, плохо сегодня видно, но вот как бы я хотела объяснить, что у нас возвышенность, а дальше идет туда на снижение в центр, а дальше снова идет на возвышенности, на гору дома построенные вот так вот выше, выше. Но, к сожалению, сейчас, скорее всего, камера это не передает, плохо видно. Какой дом тоже большой, красивый. Вот есть и такие дома, одноэтажные, небольшие, но тоже он аккуратненький. И вот снова туи бедные, которые высохли. Дошли до моста. Ну, ничего интересного нет. Такой. Сейчас пройдем, посмотрим, что там дальше. Выглядит так страшноватенько, как-то уныло все. Вот. Ну, такое место. Плюс еще осень, все серое, грязное. Вот это вот тоже очень интересно. То есть у нас в таком краю стоит дом. Просто вот, ну просто на краю реально. И растет также дерево. Ну, честно говоря, ощущение такое, что это скоро точно обвалится все. То есть вот там нет практически вообще места. Вот сплошная стена идет и прям сразу вниз. Страшное дело. Когда-нибудь это рухнет все. Ладно, пойдем дальше посмотрим. А вот розочки, декабрь. Класс. Вы только посмотрите, какая красота. 12 декабря или какой там сегодня 11. И вот такие хризантемы. Супер вообще. Ну, да, домик какой красивый. Мы хотим дойти до конца улицы. Может быть, там есть и по смотровой площадке посмотреть на город. Но такое ощущение, что там все заросшее. Нет там смотровой площадки никакой. Да. Ничего не увидеть. Так, посмотрим в ящичке почтовом, есть ли у нас счет. Угу. Счет прислали. У нас наконец-то облагораживают территорию во дворе. Кладут тротуарную плиточку. Вот такую. Будет красиво.
Вышли мы ближе к вечеру прогуляться. Пойдем в центр съездим. У нас здесь такой оживленный перекресток, пока все проедут. В общем, идем вниз с горки. Дорога к центру. Сейчас зайдем в магазинчик, который рядом с нашим домом. Кое-что нам там прикупить надо. Потом поедем в центр. Это наш райончик. Идем на остановку. Там через дорогу небольшой магазинчик, овощи и фрукты. Я там очень часто покупаю очень вкусные яблоки. Летом помидоры классные, недорого. Здесь остановка и много магазинов. Нам сегодня прислали счет за квартиру. Вообще мы получаем два счета. Это за квартплату и за электричество. Сначала, раньше всего, присылают за квартплату, а потом чуть-чуть позже за электричество. Это за ноябрь. По сравнению с октябрем у нас квартплата подорожала. Если я платила где-то квартплату 3600, 3700 иногда выходила, то сейчас за ноябрь пришло 400. То есть подорожало практически на 500 динаров. Ну, как бы от 3600 это прилично. Вот мы сейчас зашли в менячницу, оплатили счет. Ну, все. Наверное, все, что я хотела рассказать. Какая Нишава полноводная стала, прям такое течение. Летом была практически высохшая. Мы сегодня к вечеру вышли погулять абсолютно бесцельно, поэтому просто ходим, дышим воздухом вдоль реки. Здесь вот набережная такая. В общем, идем в никуда, просто гуляем.
Такой дом интересный. Такой старинной постройки. Необычный. Мы пешком дотопали до парка Чаир от нашего дома. Сейчас, конечно, там уже особо ничего не снимешь, потому что темно. Ну, хотя бы погуляем. Возле дома нашего овощей много продаются, фруктов. Решили, у нас в принципе все есть, решили вот редисочку прикупить. Какую тут покрасивее выбрать. Тут еще каштаны хотела показать, продают 650 динар килограмм. Взяли лучок, такой вот 60 динар, он там стоил. Першун, это петрушка, по-сербски першун. И редисочки, пучочек, тут их сколько? 3-6 штучек. 50, 60 редиска и лук 60. Чтобы перевести на рубли, нужно вычесть 20%. Ну, то есть, если петрушка 50, значит где-то 40 рублей пучочек. Вот такой, очень свеженько. Такой он очень немаленький. Я не знаю по весу сколько. Они продают пучками, а не весом. Ну, я думаю, грамм 200 здесь есть. Как я уже рассказывала, квартиру мы покупали без отопления. У нас была сделана под полом проводка.
И вот здесь в стене в коридоре были выведены трубы. Сделана разводка, но батарей не было. И котла, соответственно, тоже отопительного не было. Мы отдельно купили котел, отдельно купили батареи, и нам их установили. Вот вместе с котлом, батареями и работой, установкой, нам обошлось наше отопление в нашей квартире 3000 евро. Выглядит эта система следующим образом. Котел устанавливается в стену в коридоре. Вот здесь вот рядом с ним есть одна батарея небольшая. В комнате две батареи. Комната 22 квадратных метра. Большая достаточно. В ней две батареи. И вторая комната, которая не очень большая. В ней одна батарея. Ну, такая не маленькая тоже батарея стоит. И в ванной 1,20 м сушка. Вот это отопительный котел. Его можно регулировать как вручную, механически вот здесь вот. Он открывается там. Но лазить туда не надо. Вот можно регулировать вот здесь. Но мы сделали более современную систему. У нас работает через термостат. Вот эта вот штучка, это часть термостата. И вторая часть, сам экранчик, на котором можно выставлять и задавать, когда включится отопление, когда выключится, на какую температуру. Он стоит просто отдельно в комнате. Вот так выглядит этот термостат, экранчик. На нем можно выставить температуру, до которой нужно будет нагреть котлу в комнате, то есть температура воздуха. Можно задать, когда, чтобы он сам включился, когда выключился. И также он работает через интернет. То есть можно, не находясь дома, тоже включить и выключить отопление в своей квартире. В общем, мы им довольны. Единственный минус в нем, вот пока мы видим, это то, что он достаточно громко включается и выключается. Он прям щелкается, сдает такой щелчок громкий. Вот. Но все-таки он стоит в коридоре, а не в комнате. Ну и все равно у нас квартира небольшая, поэтому слышно в комнате, как он щелкает. Вот. Это, пожалуй, наверное, пока единственный минус, который мы заметили. Все остальное мы довольны. Вот так вот включается наш котел электрический с таким щелчком громким. Две батареи стоят в большой комнате, вот такие, они достаточно широкие. Вот, в России у нас были более узкие батареи. И на каждой, конечно же, есть еще такой краник, когда можно приглушить, то есть уменьшить обогрев. Можно вообще закрутить. Вот, в комнате у меня стоит две батареи. Одна большая вот такая, вот 1,60 м, вторая маленькая. У сына в комнате тоже вот такая достаточно большая батарея стоит. Ему жарковато, он даже убавил уже у себя. И в ванной вот такая сушка. Она 1,20 м высотой. Вот, то есть у нас выходили вот отсюда из стены просто трубки, и больше ничего не было. То есть разводка была сделана застройщиком, а все остальное мы делали сами. Делается это потому, что не все люди выбирают электрическое отопление, кто-то другие варианты. Вот, поэтому не всем это нужно. Сейчас вот на улице +4. У нас отопление днем мы пока не включаем. И то включаем только на ночь. И в принципе у нас держится температура 21 градус. Иногда, когда мы уходим погулять, я приоткрываю на проветривание, она опускается до 20. Но меньше не было еще в квартире. То есть в принципе без отопления днем вполне пока терпимо. Но холодов еще, конечно, нет, минуса нет. 4 градуса на улице. Вот мы не включаем с ночи. Днем отопление не работает. Мы его сами не включаем. Нам не холодно. И вот градусник показывает 21 в квартире. Ну, в принципе, если набросить кофточку, вполне комфортно. Еще у нас есть инверторный кондиционер. Он работает и на охлаждение, и на обогрев.
Вот, поэтому иногда мы можем им пользоваться, включать, когда чувствуется, что прохладно, немножко подогреть. В общем, вот такое отопление в нашей квартире. Плюс электрического котла еще в том, что разводка труб проходит под полом. И поэтому, когда включаешь котел, пол тоже нагревается. Ну, не прям как теплый пол, но он перестает быть холодным. В принципе, он становится комфортный. От кондиционера такого эффекта, конечно же, нет. Еще мы сделали в коридоре, вот купили вторую вешалку. Вот я рассказывала, что мы ездили в Форма Идеале магазин. Сначала купили одну, но нам ее маловато оказалось, не помещаемся вдвоем. Вот, и купили теперь вторую. У нас получилось вот так вот в коридоре 2 вешалки. Достаточно удобно.